Благодарение нашему Господу за то, что Бог продлил нам день жизни по сегодняшний день, привел нас до всего места, дорогие братья и сестры. Знаете, давайте подведем итоги, так, во имя Господа Иисуса Христа, не то, что я пришел со своей важностью, со своей значимостью, Христос есть все во всем и мы в том числе и Я хочу прочесть буквально одно местное слово Божие, почему, чтобы не, не отливать или не, не злоупотреблять вашим терпением, будем так говорить, дорогие братья и сестры. Почему? Потому что, знаете, именно очень трудно накормить сытых. Задумались о том, очень трудно накормить сытых. Почему Господь говорит, блаженны нищие духом, ибо им принадлежит Царство Божье? Знаете, о чем идет речь, дорогие братья и сестры? Если мы пришли, собрались во имя Господа Иисуса Христа, у нас нет телефонов, нет мыслей побочных, нет именно каких-то таких предстояний, что не зависят от Господа. Понимаете, о чем идет речь? Я себе представляю именно время закона, когда Бог назначил в храме служение каждому, и если вдруг кто-то э, отклонился влево или вправо, я думаю, что Бог бы поразил на месте. Вы понимаете, и благодаря нашему Господу, по, по, именно подотайство нашего Господа мы имеем то, что имеем. Каждый что хочет, то делает. Я не за всех хочу сказать. И за себя. И понимаете, это очень серьезно, очень серьезно по той причине, что когда явится Христос, Он посмотрит на сердце мое и Твое. Не посмотрит на наружность, что мы понаружи выглядим святыми, а внутри чем наполнены? Я хочу прочесть просто одно местописание и, и пару слов после этого скажем и потом будем молиться, заканчивать очень нашей благодатью. Читай филиппийцам, 2 глава, с 1 стиха такие слова, дорогие братья и сестры. Так если есть, если есть какое-то утешение во Христе, если есть какая-то отрада любви если есть какое, какое общение духа, если есть какое милосердие и сострадание, то дополните мою радость. Имейте одни мысли, имейте ту же любовь, будьте единодушны и единомысленны. Ничего не делайте по любопрению или под тщеславию, но по смиренному мудрию почитайте один другого выше себя. Но не о себе только каждый заботится, но о каждой других. Ибо в вас должны быть те же чувствования, как и во Христе Иисусе. Он, будучи образом Божьим, не почитал себя хищением быть равным Богу, но уничижил себя самого, принял образ раба, сделавшись подобным человеком, и по виду стал как человек, смирил себя, был послушным, и даже до смерти и смерти крестной. Посему Бог превознес его, дал ему имя выше всякого имени, дабы всякое колено преклонялось пред именем Господа Иисуса Христа, на небе, на земле, преисход. Всякие уста исповедовали, что Иисус Христос восстановит, Отца Небесного. Что я хочу сказать? Давайте я задам вопрос, кто хочет быть рабом? Вы понимаете, о чем идет речь? Что значит раб? Вопрос, смысле, раб он не считается собой, он считается с горе считает Господина своего. Вы понимаете, что мы не, мы не свои, мы собственность Божия. Давайте мы с этой собственностью, я в том числе, бывает такое, что я делаю то, что не угодно Господу. Почему? Потому что Бог открывает такое предстояние, когда мы читаем, проповедуем, но, знаете, без любви. И не во имя Господа. Если мы пришли сюда и что-то сделали не во имя Господа Иисуса Христа, равному любви. Вы понимаете, о чем идет речь? Если Господь говорит, что есть все во всем, и все вы в том числе мои. Если Иисус Христос пришел и смирил себя как раб и до смерти крестной, пред Отцом Небесным, то есть Он ничего не делал от себя, Он делал то, что видел делающего своего Отца, дорогие братья и сестры. Понимаете? Очень много говорим, но мало делаем. А знаете почему? Потому что то, что все сказано, тут мы должны применять в практике. Выходим отсюда, мы должны в наших домах показать святость, чистоту, непорочность, отношения братские, чтобы э -э, брат был священником в своем доме. И сестра была помощницей, истинной помощницей, дорогие братья и сестры, это очень много значит. Почему? Потому что когда мы в доме нашем сохраняем ту истину и сохраняем ту святость, которая дана нам в дар от Господа, мы когда приходим сюда, приходим с миром Божиим. И откуда разногласия? Откуда э, э, ссоры? Даже сегодня спрашивает одна душа, а мне можно говорить откровение? А я говорю, а кто препятствует? Понимаете, если мы живем по благодати, давайте разберем этот вопрос, на этом закончим. Если мы живем по благодати, предположим, если есть такие моменты, как у наших сестер, бывает нечистость. Мы же все взрослые, тут мы не пришли анатомию разбирать, мы пришли поступать по истине Божией, дорогие братья и сестры. Значит, что, не разрешаем, чтобы она трудилась? Вопрос. Живем по благодати или по закону? Моя милость хочу. Понимаете, буква убивает, дух животворит. не имеем права решать место Господа, но решать по воле Божьей. Все, дорогие братья и сестры, почему есть еще один нюанс? Сейчас пришло такое время, конечно, я не упрекаю никому, пришло такое время, когда в церкви Христа решает место Господа человек. Создают всякие такие советы, там одно, другое, третье. Где Христос? Если совет решает за Христа в церкви. Благословит нас Господь, дорогие братья и сестры. Что, все, что услышали тут, это сказано Господу. И все, что тут не сделалось, сделалось для славы Божьей. Выходим отсюда, дорогие братья и сестры, мы должны быть истинными детьми Божьими, потому что назначено мне поручено, и тебе, брат и сестра, быть светом на твоем месте, там, где поставил тебя Господь. И горе нам, если мы не будем таковы. Почему? Потому что Господь говорит, я гряду скоро, и во смездии со мной. И как мы, если написано, Ису, и надлежит начинаться суду Божьему, с Дома Божьего, и как мы предстанем пред Господом? В каком предстоянии? Когда есть распри, когда есть суды, когда есть, дорогие братья и сестры, разногласия, где Христос, где единство, где Дух Святой? Знаете, для чего э, это сказано? Для того, чтобы мы чувствовали ответственность, для того, чтобы мы относились с полной серьезностью, с полной отдачей, как и рабы ничтожные, ничего не значащие, дорогие братья и сестры. Почему? Потому что раб не считается собой, а считается со своим господином. Аминь. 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 Потому благословит нас Господь, дорогие братья и сестры, потому что еще благодать не забрана от нас. Благословит нас Господь, чтобы мы исправились до того момента, когда придется перейти из физического мира в духовный мир. Потому что я смотрю на ногах, я живу, слава Богу, кто, кто знает до завтра, что со мной будет. Потому что, знаете, мы обманываем, обманываем сами себя, значит, если кто-то умрет, то только не я. Но написано, блажен умереть в Господе, потому что вечность с Господом значит умирать в Господе. Мы должны находиться во Христе Иисусе. Не просто быть рядом с ним, а в сердце Христа должны находиться, дорогие братья. И тогда, почему Господь говорит, что для истинного верующего и смерть приобретения? Мы вкусили это или нет? Мы имеем эту духовную зрелость или нет? Потому благословит нас Господь, дорогие братья и сестры, чтобы мы именно вникали в то, что было сказано сегодня на этом месте самим Господом, царем царей, Господом Господствующим, дорогие братья и сестры, и чтобы мы не забывали, что мы обязаны быть практиками, то есть то, как говорим, так живем. По-другому нету. Потому что, я скажу, есть такие моменты, когда человек проповедует без Христа, как теологи. Знаете? Учат у учат, Господи, не зная Его. Тому благословит вас Господь, благословит вечный Бог.